умолкни навсегда. Тоску и сердце жар не выставляй врагам для утешения. Проклятие вам, минуты вдохновения. Проклятие тебе ненужный песен дар. Мой голос прозвучит в пустыне одиноко. Участия не найдет души изнывший крик. О, смерть, иди теперь без жалоб, без упрека. Я встречу твой суровый лик. Ты все-таки теплей, чем эти люди-братья. Не жжешь изменой ты, не дышишь клеветой. Раскрой же мне свои железные объятия. Пошли мне, наконец, забвенье и покой.